Добрый день, друзья. Застучало под рулем что-то. Вот. Электроусилитель, думаю. Увидел на канале у одного. Вот. Говорит, приподнять электроусилитель на максимум. Вот так вот я сделал. Вот. В самом деле стук пропал. Ну, вот проблема, наверное, что-то вот здесь вот недоработка. Хотя для чего вот так вот они регулировку такую делают? Непонятно. Машина прошла, 20 тысяч, а уже все застучало. Вот такие вот дела.